Перевернутая очередная страница истории города Бреста, истории победы, достижений. За истекший год брещане многое сделали для того, чтобы город стал еще краше, уютнее и современнее. Свидетельство тому – появившиеся новые жилые дома, спортивные сооружения, магазины и кафе. Из года в год Брест активно благоустраивается, молодеет, преображается. Город над Бугом был, есть и останется городом, значение которого для белорусского государства трудно переоценить. Славная история, героическое прошлое и настоящее позволяют гордиться тем, что нас называют брещанами. Каждый из нас внес неоценимый вклад в культурно-просветительское наследие города и определенным образом повлиял на его становление. Я считаю, когда пришел Сумар, город изменился в лучшую сторону. Дома покрасили, наконец-таки гостиницу построили, где я рядом живу. Я просто восхищаюсь. Советской улицы. Ни в одном городе такой улицы нет. Становится лучше, чище. Видите, сколько новостроек. Опять же, мост там построят, когда возле крепости, то разгрузится еще и центр города в плане том, что бывают пробки. А так все динамично развивается, строятся магазины, дома. Не знаю, Брест самый лучший. Брест развивается. Сейчас вот откроют вроде бы на Варшавке этот мост. Вообще будет хороший, красивый город. Самый любимый. Я очень люблю свой город. Я желаю, чтобы он процветал. Вообще мне очень нравится в нашем городе. В нем, просто считаю, чувствуешь себя, как будто ты дома. Действительно, город у нас развивается прекрасно. Какие дома построили там в конце города. Прекрасно, люди очень довольны нашим городом. И чистота какая. Даже в Минске той чистоты нету, как у нас в Бресте. Народ, который чтит свое прошлое, заслуживает будущего. Брещане не просто помнят каждый год из своего 994-летнего существования, но искренне гордятся своей ежедневной причастностью к его великой истории. Памяти города. Гордость за свои истоки – вот ключ к успеху каждого из нас, нашего города и Белоруссии в целом. Все только самое хорошее. Мы очень счастливы. Поздравляем с Днем города всех брещан. Желаем всего самого хорошего. Пускай все будут здоровы. Семейного благополучия, счастья, яркого настроения, позитива побольше. В общем, всего-всего самого хорошего, ярких эмоций. Лучше Бреста города нет, он самый цветущий, самый красивый. Я везде говорю, самый красивый город Беларуси – это Брест. Я его люблю и желаю, чтобы он еще расцветал больше, красивее был. Счастья, здоровья, денег побольше, работа, чтобы было у всех. Всего наилучшего. Пожелаем, чтобы еще больше строились, еще красивее чтобы был. Любите свой город, не оставляйте его, потому что это самое главное. С праздником! С днем рождения, с днем освобождения от немецко-фашистских захватчиков. Родной Брест, мы гордимся тобой, мы любим тебя.